Всем привет, с вами Вика. И давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Кто подарит вам счастье? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы находитесь. А для записи на личный расклад и на диагностику негатива телефон под видео. Кардинальные перемены у вас произошли в жизни. Причем эти перемены касались семьи, да, это разрушение семьи. Здесь уход, разрыв, да, уход, причем это был такой довольно болезненный уход. Я бы сказала даже, что вы как будто вот в тот период разрыва, развода вы были еще любящим мужем, да, либо же просто любящим мужчиной, если это были отношения. Вот вы ушли, любя женщину, если по-простому. Почему вы ушли? Ну, либо же женщина. Здесь обман, здесь предатель. Однозначно. Здесь падает обман от женщины. И неважно какой. Обычно проигрывается какое-то либо вранье, либо же измена. Но это самый частый, да, такой вот вариант. Вы бы не хотели вообще общаться с этим человеком. Для вас настолько была большая любовь, настолько вы сейчас не хотели бы видеть и слышать этого человека. Напишите, ребят, у кого это проигрывается. И давайте сделаем маленький опрос, как всегда. Напишите, вот вы общаетесь с бывшей или же нет? Вот напишите. Для самых ленивых вы можете, если общаетесь, просто плюсик поставить, если не общаетесь, минус. И не забываем, ребят, лайкать, не забываем писать побольше комментариев и продвигать канал. Мы же должны стать с вами миллионерами, да? Канал «Миллионер» – это же супер, нужно стремиться к этому. Итак, смотрите, вы очень семейный человек. Причем у кого-то может даже проиграться, что вы пытались смириться. Вот вы пытались. Смотрите, у кого-то еще проиграется, что вы находитесь под магическим воздействием. Но здесь нужно более подробно смотреть в каждом случае индивидуально, это на личном раскладе. Потому что, смотрите, ребят, кто-то из вас однозначно может, либо же плохое самочувствие у вас быть, что-то в жизни не так происходит, как вам бы хотелось. Ну, то есть черная полоса из-за магии, болезни из-за магии могут быть. У кого-то может проиграться, что вы не можете длительный период личную жизнь устроить после разрыва, да. Поэтому вот смотрите, если у кого-то есть такие признаки, всегда добро пожаловать, записывайтесь на диагностику и на чистку. Смотрите, вы настолько вот человек, который ценит семейные традиции, для вас очень важна именно вот семейная атмосфера, да, вот для вас очень важно, вам всегда нравилось, когда ты приходишь домой, а там пахнет вкусная еда, да, вот когда еще все было хорошо. Вы человек, который лучше с семьей проведет лишний час, чем пойдет где-то там посидеть с друзьями. Да, вы периодически могли там посидеть, я не говорю, что вы в тюрьме проживали, да, но все равно вот если ставить на чашу весов, то у вас семья вот как-то перевешивает. Вот всегда так было, есть и будет. Материально, в общем-то, вы довольно неплохо стоите на ногах, и я бы не стала переживать. Опять же, конечно же, это общий расклад. У кого-то могут быть и финансовые проблемы, но в общем, да, я говорю в общем, большинство из вас, то, конечно же, в принципе, у вас довольно стабильная такая ситуация. Вы человек мирный, вы ужасно не любите конфликты. Вы стараетесь вообще вот как-то решать все проблемы, даже вот когда расходились, вы пытались даже вот склеивать эту разбитую чашку. Напишите, ребят, вот если вы пытались, вот напишите, склеивали вы, либо же рубанули и все. Ну, потому что вот вы любили до такой степени, вам не хотелось рушить семью. Вот не хотелось, потому что это ваш якорь, это ваш фундамент. Семья – это то, без чего вам очень и очень сложно жить. Кто-то из вас может даже собираться, либо же ехать за границу, да, у нас вот карта мира еще может означать за границу. Либо вы сейчас пребываете за границей, и вот будучи даже на расстоянии, вам пришлось разводиться. Вот такая еще может быть ситуация. Либо собираетесь поехать, да.
Так, что еще мне о вас... Да, 100%. Здесь проигрывается вранье, магия. Смотрите, здесь у кого-то даже может проиграться, что не обошлось без магического воздействия. Вот именно ваш развод не без магии произошел. Опять же, смотрите, здесь будет у всех по-разному, поэтому переворачивайте под себя. Вы человек глубоко израненный. У вас могут, знаете, вот быть такие вот, ну, симптомы, признаки, что ли, вот как хотите называйте. Может быть, после этого, ну, как-то вы стали либо же более ранимый, более сентиментальный. Но нервная система, ну, убита просто, ребят. Вот напишите, как у вас там нервная система. Вот пишите все. Я всегда с удовольствием читаю ваши комментарии. Хотя вот вы император, вы в очередной раз выпадаете императором. Это сильный мужчина, но с израненной душой. Понимаете, как это звучит даже? Сильный мужчина, но которого глубоко-глубоко изранили. Вот знаете, и вот эта карта, когда вот сидит этот, ну так скажем, человечек, да, который вроде бы сильный мужчина, да, который любил, заботился, который вкладывался в свои отношения и которого, ну, просто опустили ниже плинтуса и как будто вот, ну, вышвырнули, да. Я сейчас утрирую, понятно, но я думаю, смысл вы поняли. Что, то есть, разбитое сердце, да, разбитое, опущенное сердце, опущенное до такой степени, что, ребят, у кого-то же из вас однозначно проигрываются, ну, такие моменты, которые, ну, в эфире даже не очень хорошо озвучивать. Вы в своей жизни, ну, видели и слышали такие моменты от своей женщины, что хотели бы забыть, как кошмарный сон. Вы слышали в своей жизни, возможно, даже не один раз, и не от одной женщины, ну, такие слова, которые не прощаются, поступки, которые нельзя забыть и нельзя простить. Поэтому вот как-то так. Но хотя, знаете, вот все равно вы человек, который вот как был семейным и душевным таким, вы такой же и будете. Посмотрите, у нас снова падает вот карта, вы все равно надеетесь на любовь. Вот как бы вам тяжело и плохо не было, вы все равно надеетесь, что, ну, будет любовь в вашей жизни. Давайте будем смотреть, кто же все-таки подарит вам счастье. Ну, потому что вы достойны быть счастливыми. Ребят, ну, вы, боже, ну это капец. У меня из расклада в расклад просто мурашки бегают. Настолько, вы знаете, я так через себя это все пропускаю. Смотрите, в вашей жизни появится женщина, ну, это, я бы сказала, точно как подарок небес, подарок высших сил, судьбы, как угодно называйте. Причем она так ворвется в вашу жизнь, она ворвется в какой-то такой момент, что вы вообще не будете ожидать. Это может быть какая-то ситуация, когда вы будете заняты, ну, кто-то работать, может быть, будет в этот момент, и тут хопа, познакомился каким-то образом, там, у кого-то это клиентка пришла, кто-то будет ехать на работу, кто-то, ну, то есть какой-то такой, знаете, абсолютно безобидный, кто-то, может быть, в очереди за хлебом будет стоять. Женщина, которая вот сразу вас как-то привлечет, потому что она выделится, вот она выделится, знаете, среди общей массы, вот своей какой-то чистотой, что ли, наивностью, простотой. Вот в ней не будет того выпендрежа, который есть сейчас у многих женщин. Вы прекрасно это знаете, вы прекрасно это видите, как у нас любят выпендриться женщины, да, как они могут и глазками стрелять, как они выделываются перед мужчинами, чтобы как-то привлечь. Я уже не говорю, как они одевают там, я не знаю, юбку, что там все труднодоступные места еле прикрыты, да. Ну, то есть вот эти вот декольте до самого пояса, ну, в общем, вы меня понимаете, да, вы же опытные мальчики. А эта женщина, она будет очень простая, в чем-то даже наивная такая, хотя она такая хорошенькая. Вот она внешне, вот я бы ее назвала миловидная. Она стройная, она может быть хрупкого телосложения, такая худощавая. Ну, не бомбовоз такой, это точно. Женщина, вот, знаете, я бы сказала, что она сразу же, ну, как-то вот поразит вас по-хорошему. Я не говорю, что это будет безумная любовь с первого взгляда.
Тем более, что ну, после того, что вы пережили, вы уже вряд ли будете кидаться так сразу в омут с головой. Но реально, это, наверное, первая женщина вот после вашей такой тяжелой истории расставания, первая женщина, которая зацепит ваше сердце. Но немножечко начнет сердечко трепетать. Вот а вы с ней пообщаетесь, и вы поймете, что вам очень с ней комфортно, хорошо и интересно. Понимаете, вот здесь даже не то, что там вот именно инстинкты, страсти, вот я ее хочу, и в таком ключе нет. Вот вам с ней будет комфортно пообщаться. Вы даже будете потом, знаете, вот как будто с нетерпением ждать следующей встречи, следующего разговора, следующего общения, потому что будет тянуть со страшной силой. У этой женщины есть свой опыт, мы не будем его подробно рассматривать, но там, скорее всего, мужчина, который у нее раньше был, это либо же муж, либо она просто была в отношениях, но он может быть связан с формой, с армией, вот с какими-то такими жесткими армейскими вещами, да, вот он, либо же он был такого вот диктаторского характера. Ну, то есть у нее своя была непростая жизнь, свои довольно непростые взаимоотношения. Да, однозначно, она, ну я не скажу, что она легкие отношения пережила, и даже в чем-то вы поймете, что в чем-то у вас сходятся какие-то ваши жизненные ситуации. Но это вы поймете, конечно же, уже в процессе общения с ней. Смотрите, я не скажу, что эти отношения будут развиваться очень-очень быстро. Нет, вы будете какой-то период, конечно же, встречаться. Это будут просто отношения, да, вот вы будете сближаться все больше. И чем больше вот вы будете с ней общаться, тем больше вы будете понимать, что ну круто, с ней круто, реально, и не хочется расставаться вот в таком плане. Вы сами начнете подумывать о том, чтобы, а может быть, рискнуть и жить с этой женщиной, да. Я не думаю, что вы сразу рискнете вот прям в ЗАГС бежать, потому что вы глубоко травмированный император, да, как у нас выпало в начале расклада. То есть кто-то из вас может все-таки попробовать. Я не думаю, что вы будете затягивать вот встречания вот эти просто. Ну, я думаю, вы, в принципе, попробуйте сначала жить гражданским браком, а потом уже у вас падает и законный брак. Вы все-таки решите узаконить отношения. У кого-то даже может проиграться, что еще лялечка будет, у кого возраст позволяет, там, финансы, возможности и так далее. Это женщина, которая, вот знаете, она даже вас самого как-то поменяет. Это будут отношения, которые подарят вам реально счастье, ребят. Вы поймете, вот вы почувствуете даже, что вы глава семейства, вы глава отношений. Вас не будут унижать и оскорблять, так как это было когда-то. Эта женщина будет с вами общаться, ну, может быть, на равных в каких-то моментах. Ну, что я имею в виду на равных, да? Вот она будет как-то вот, ну, с вами обсуждать, она не будет выдвигать какие-то свои требования, хотелки, да, она будет по-женски, по-мудрому как-то вот к вам подходить, понимаете? Это не будет какой-то напряг, унижение, либо оскорбление, тем более, упаси Господь. Понимаете? Поэтому она вот вас зацепит именно своей такой вот чистотой, вот какой-то неподкупностью, да, вот я даже не знаю, какие слова подобрать, но настолько такой чистый человек, что, наверное, таких уже у нас очень и очень мало осталось. Поэтому я бы вам очень советовала, берегите такую женщину, когда она вам встретится. Не бойтесь, ребят, не бойтесь снова в каком-то смысле в омут с головой бросаться, потому что эта женщина, ну, она реально подарит вам счастье. И вы будете сами стоять горой за нее. Вы будете, вот знаете, как, ну, вот для сравнения, грубо говоря, как верный пес стоять на защите и ваших отношений, и вашей семьи будущей, да, на страже вообще вашей женщины. Вы будете безумно ее ревновать. Вы, ну, опять же, да, вы такой чувствительный товарищ, хоть и император, все равно периодами себя можете накручивать вот этими страхами, опасениями, но от этого вы никуда не денетесь. Поэтому вы будете, знаете,
Ну, я бы сказала, что вы друг другом будете дорожить в этих отношениях. У вас настолько вот все будет как-то все красиво и взаимно, что, ну, наверное, многие из вас скажут, ну, так не бывает. Это только в фильмах и в книжках, да, могут такое писать. Но иногда, ребят, бывает. Верите вы в это или не верите, но так бывает. И чего я вам всеми желаю, чтобы вы наконец-то стали счастливыми, потому что вы этого достойны. Вот такой был сегодня расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И всем пока!